Ребят, всем привет! Приглашаю вас сегодня на прогулку по Золотому острову столицы. Это у нас вторая часть будет. Первую часть я уже снимал и показывал вам фабрику Красный Октябрь, дом на набережной, склады водочного короля Смирнова, потом палаты 17 века, где проживал Малюта Скуратов. И напоминаю, что остров этот как бы отделен вот этим водоотводным каналом. В 15 веке вот на этой всей территории находился государев сад, и тут же жили садовники. Я нахожусь на Лужковском мосту. На той стороне у меня памятник Репину и Репинский сквер. Также там есть фонтан. Вот там он. Мы тоже пройдемся, я вам там покажу. Все, отправляемся на ту сторону. Здесь у нас такие фонтанчики, радуга. Фабрика Красный Октябрь. Вот там вдалеке красные здания. И мы идем с вами в сквер и Болотная площадь. По той стороне у нас тоже фонтаны. И идет репетиция концерта. Сейчас же проходит активное мероприятие Москва 2030. Я уже снимал видео, поэтому прикреплю ссылку, посмотрите. Все, переходим и пойдем гулять. Памятник великому русскому художнику Репину и Репинский сквер. Так, ну что там, девчонки поют? Нет, наверное, все-таки еще готовятся. Вообще в 10 часов уже должно быть открытие. Вот стоят фудкорты. За ними должен стоять памятник, вернее скульптура «Дети жертвы пороков взрослых». Давайте пройдем сначала там, посмотрим, и потом уже вернемся сюда. Да, у них идет репетиция. Скорее всего, будет только вечером концерт. Так, скульптура где-то вот в той стороне должна быть. Я уже приезжал сюда. Это моя вторая попытка снять эту локацию. В первый раз приезжал, здесь ремонт шел, и как раз таки ставили вот эти сцены, кафешки. Поэтому не получилось у меня снять. Ну, сегодня я все сделаю до конца. Так, где скульптура? Ага, вижу, все. Вот впереди у нас скульптура. Ну, как она хорошо там поет. Детская площадка. Что-то вроде батутов, можно прийти полежать. В общем, Москва, как всегда, зажигает. Давайте, ребят, расскажу историю про Болотную площадь, потому что это тоже вот как бы территория называется Болотной площадью. В древности здесь проводили казни, и в январе 1775 года здесь был четвертован Емельян Пугачев за крестьянское восстание. И все вы, наверное, знаете по истории, что он выдавал себя за Петра III. И вот у нас такой ряд скульптур. Дети, жертвы пороков взрослых. Да, вот, кстати, значок, табличка там Москва 2030. И туда пройдем сейчас по этому всему, по всей этой локации. Так, кто английский знает, делайте скриншот и переводите. А с этой стороны у нас есть на русском. Также делайте скриншот и прочитайте всю информацию. И вот она у нас, как бы, вот они пороки, да, взрослых.
наркомания, проституция, воровство, алкоголизм, невежество, что там, лжеученость, равнодушие, пропаганда насилия, садизм, для беспамятных, эксплуатация детского труда, нищета и война. Война самая ужасная. Но еще, наверное, ужаснее, это, по моему мнению, это равнодушие. Ну, война, конечно же, также на первом месте. Вот такие скульптуры. Может, у кого-то они вызывают противоречивые какие-то мысли, мнения. Но мне вот эти скульптуры нравятся. Я не раз здесь был. Поэтому вот такая скульптура. И посередине дети. Смотрите, они с завязанными глазами. У них учебники на земле валяются, мячик. Мальчик и девочка. Все, от грустного тогда пойдем дальше гулять и наслаждаться прогулкой. Ребят, как всегда, лайк, поддержка. Это очень важно. Напишите комментарий. Не знаете, что написать, просто напишите. Там лайк поставьте, класс, Золотой остров номер 2, все что угодно. И пойдем сейчас в сторону Софийской набережной. Здесь такие качели, как диваны, шикарные. Ох. Неудобно, конечно, кататься в них, они мягкие и сваливаются. Но тем не менее, некогда нам качаться, кататься. Пойдемте гулять. Мы потом пройдем с вами вокруг, получается, вот там, вдоль Софийской набережной. Вернемся с той стороны и еще раз обойдем. В общем, ходим. Я себе так разделил остров, вот этот, на 4-5 частей. Поэтому это вторая у меня как бы часть. Я ее также выделил для себя, где мне надо пройти и что показать вам. Так, сделано в Москве. Что это такое? Вот такие фудкорты здесь. Сейчас как раз таки пройдем вдоль и в парк. А, это желание. Смотрите, кто-то хочет себе Porsche. Хочу в 2030-м. А, в 2030-м. Нет у меня ручки написать. Здесь была, видимо, ручка. Кто-то ее приватизировал. А нет ручек, да, там? Вот пустая. Что вы хотите себе в 2030-м? Честно? Честно. Я хочу, чтобы вот эта вот женщина была самая здоровая. Вот, чтобы была здоровая. Вот эта вот мадам. Замуж хочу. Желаю вам, чтобы все сбылось. Вот здесь еще есть пустая, можно сразу Давай ты. подписать. Будешь? И пусть мама запишет. А так уже все исписано. Видите, здесь был мир. Быть красивой, богатой, здоровой, счастливой. Любовь, здоровье, всем любви. Кто-то хочет на концерт Линды в 2030-м. Интересно почитать, что желают люди себе. Снять блокбастер кто-то. Переехать из Москвы в Париж. Я напишу, чтобы у меня было 1 000 000 подписчиков. Раз я на YouTube канале. Так, а где пустая? Вот это? Ага. Вот это и над ней пустая. это, наверное. Вот это вот. 1 миллион. Миллион? Нет, 100 000 еще один. Вот, короче. Вот это хочу. Хочу 1 000 000 подписчиков. И всем добра, счастья, здоровья. Всем спасибо. Кадр. Что, ребят, продолжаем свою прогулку. Все, конечно же, в основном хотят здоровья,
счастья своим близким. Ну, это самое главное, чтобы были здоровы, близкие родственники. Здесь есть места такие под деревьями в тенечке. Это тоже, наверное, фудкорт. Хотя нет, там что-то продают. Вижу продажи там детских товаров. Я, конечно же, написал два пожелания. Первое, на камеру написал про 1 миллион подписчиков. Ну, конечно, не хочу до 30-го года ждать. Хочу раньше, чтобы это было уже в 25-26. Поэтому, друзья, помогите набрать 1 миллион подписчиков, пусть исполнится мое желание. Ну и основное, конечно же, своим близким, родственникам здоровья. Самое главное здоровье. Будет здоровье, а остальное все будет. По левой стороне у нас также идет водоотводной канал. Впереди фонтан Репинский. И мы пойдем сейчас как раз таки вдоль через вот этот парк. Там еще один будет парк небольшой. Ага, вот у нас есть карта фестиваля, 6 августа. Вот видите, в павильонах экспресс-укладки. В общем, разные павильоны, разные мероприятия. Вообще таких площадок по Москве очень много. Я не знаю, сколько их количество, но не меньше, я думаю, 20-30 точно. Вот такой фонтан. Дом на набережной, как только его не называли. Поэтому посмотрите видео про, вернее, первую часть видео обязательно. Все, я тогда сейчас выхожу через парк, иду вдоль дороги и попадаю на Софийскую набережную. И пойдем гулять там. Вдоль нее покажу, кстати, дом, где жил директор фабрики «Красный Октябрь». Поэтому такая прогулка у меня реально получается как бы серийный контент. Первая часть рассказывал про сам «Красный Октябрь», историю, про собственников. А сейчас покажу дом, ну и пойдем дальше там. Здесь тоже небольшой парк, мост, все так же дом на набережной. И как раз таки впереди меня уже Софийская набережная. Лавочки, такой парк-сквер, наверное, больше. Небольшая спортивная площадка. В принципе, зеленая зона. И вот у меня уже с правой стороны, а вон, кстати, посмотрите, звезда. Кремлевская звезда. И с правой стороны у меня же уже появляется, открывается вид на дом, к которому я иду. Дом директора товарищества Эйнем с конторой. Вот так его полное название. Изначально вообще на этой территории уже как бы существовали постройки с 1710 года. И они пострадали при пожаре 1812 года. А вот этот дом, вот он, одноэтажный, дошел до нас с 1895 года. Так, скорее всего, здесь сейчас будет шумно, потому что машины ездят. И я сейчас решу еще мне перейти все-таки на ту сторону, я имею в виду дороги вот здесь, либо идти уже вдоль, смотря откуда будет вид открываться, более такой интересный. Вот у нас набережная Софийская. Софийская набережная. 4 строения, 1. А в принципе вон там есть пешеходный переход, если что, перебегу.
Кремль, Александровский сад. Здесь достаточно красиво, интересно смотрится все это дело. Так, ну давайте покажу вам сам дом. И по факту, вот почему называется остров Золотой, потому что с него как раз таки открывается, видите, вид на Кремль. И земля здесь была дорогая, это уже впоследствии, да, после того, как убрали отсюда садовников и сады. А вот это здание у нас, это Софийская набережная 8, строение 1. Это комплекс зданий Мариинского женского училища. Первая половина 18 века. Это все комплекс. Последняя владелица усадьбы продала ее Сущевскому отделению попечительству о бедных. Как раз таки для Мариинского вот этого Ермоловского учебного заведения. А следующий дом двухэтажный, вот этот под номером 10, это у нас жилой дом с квартирами классных дам и смотрителя вот этого Мариинского училища. Давайте-ка я перейду на ту сторону и с той стороны буду снимать. Как раз таки, да, получше будет вид. О, экопатруль плывет. Действительно, вид очень красивый и дорогого стоит. И я подхожу уже к зданию под номером 14. Это у нас городская усадьба, купеческая, с 1751 года. И в ходе пожара 1812 года главный дом вот этот не пострадал. Дом также неоднократно перестраивался. И в 1874 году здесь открылся Софийский механический завод и главный офис. И вот видите, слева от здания как раз таки вот ворота. Это у нас здание конторы и ворота. Вот на этих, как назвать-то их, пилоны, ворота, установлены скульптуры кузнеца и литейщика. Причем это оригинальные скульптуры. Они сначала были утрачены, ну и впоследствии их здесь нашли в ходе разбора, наверное, да, вот этой территории, вот этих подвальных помещений. Это тоже относится к конторе. И сразу следующее здание у нас идет резиденция посла Великобритании. Тоже очень красивое здание. И еще читал информацию, что как раз таки, когда вот здесь был завод, они специально дымили, в общем, чтобы выселить посла Великобритании. Представьте, с тех времен, как бы еще здесь вот это как бы посольство уже существовало. Но дом, конечно же, шикарный. Но контора не менее шикарна. Ну и сам, конечно, завод. По левой стороне у меня все так же плавают прогулочные теплоходы Вещий Олег. Кстати, солнышко пригревает,
Но на улице уже как бы так по-осеннему. Можно сказать, осень пришла. Якиманка. Вот тоже не менее шикарный особняк. Но здесь все особняки на самом деле очень дорогие, шикарные. Так, а где у нас адрес? Адреса нет. Ага, здесь еще одни рыбаки. Кстати, я переговорил с рыбаком, того вот, которого снимал возле моста. А это женщина рыбачит. Ругается. Ругается, наверное, на мужа, не знаю. Говорит, обязательно нужно зацепить и порвать крючок. Да, с мужчиной разговаривал по поводу рыбалки. Да, рыба, говорит, здесь мутанты, но он ловит окуней и уже поймал 4 окунят. И вроде как бы они не совсем такие уж прям маленькие. Говорит, что можно вытащить больше ладони. Но у него такие с ладонь. А, еще рассказал, что прошел здесь теплоход, и как раз таки посередине реки выплыл, большая рыба выплыла. Сейчас покажу вам. Вот на примере. Вот от моей руки, как раз таки вот до этой части, это была половинка туши. То есть вторая половина где-то уже там, может, утонула. Но ее начали сразу же клевать чайки. Говорит, очень огромная рыба. О, еще один, смотрите, какой теплоход большой. Рио. Ладно, все, не будем отвлекаться. Давайте вот. Да, вот про этот дом. Это у нас Софийская набережная 16. Это у нас дом Терещенко. Назван он как раз таки по имени знаменитого жильца. Это был крупнейший сахарозаводчик и меценат в том числе. Это дом где-то 1884 года постройки. А сам же вот этот купец проживал здесь с 1870 по 1875 год. Пойдем с вами как раз таки дальше. 18-й дом, 20-й, 22-й, я знаю, это у нас дом купца Лобкова. Да, вот он, 22-й уже. И я сейчас сверну на светофоре. Да, уйду сейчас направо, пройдем там, прогуляемся, и потом как бы вернемся с другой стороны до Софийской церкви. Вообще Софийская набережная получила название как раз таки по вот этой Софийской церкви Святой Софии. Она впереди. Как я и говорю, что мы сейчас обойдем вокруг и вернемся. О, смотрите, какие наряды красивые. Может, клип идут снимать? Она, девушка разговаривает с мужчиной по-английски. А судя по его виду, он, наверное, больше на индийца похож. Не индийца, не индуса, в смысле, а индейца. Может, я ошибаюсь. Вот впереди, видите, колокольня. Это как раз-таки колокольня церкви Святой Софии. А я сейчас уйду вот сюда в переулок. Это у нас Фалеевский переулок. И пойдем вдоль него, выйдем опять туда, к Болотной набережной, Болотной улице. Вот такие смотровые площадки тоже есть, видите, можно взобраться, просто поглазеть вот на эту красоту. Так, зеленый, все, перебегаю, чтобы не стоять здесь. Все, по Фалеевскому переулку пойдем. И потом выйдем в той стороне, возле моста, назад сюда. Давайте-ка сразу на эту сторону перейду. Вообще здесь туристы не ходят в основном. Мало кто доходит до как раз таки до Софийской церкви. Хотя, если вы увлекаетесь историей, и любите прогулки по Москве, неважно, там верите там в Бога, не в Бога, просто как сам архитектурный объект вам обязательно нужно посетить. Ну а кто не посетит, и я для вас сейчас как раз таки все это дело и снимаю. Софийская набережная 18. Вот впереди у меня Болотная улица. И мне нужен как раз таки дом
Матвеевых. Это Болотная 16. Строение 1. С правой стороны видите как раз таки вот этот парк, откуда я начал. Музыка доносится оттуда. А мы с вами пойдем налево. Поняли, да, откуда я вышел? Вот дети пороки, порока взрослых. Вон там прошел вокруг и сюда вернулся. И мы сейчас с вами обойдем налево вокруг. И получается я такой, знаете, восьмерку сделал. Роснефть. Здание Роснефть. Вот мужчинки, наверное, пошли в парк отдохнуть, посидеть. Работали усердно. Сейчас пойдут отдыхать. Вот как раз таки, смотрите, Фалеевский переулок назван по фамилии домовладельца и общественного деятеля. 1750-1827. Московского городского главы с 1803 по 1806 год. То есть 3 года он еще был московским главой. Это у нас строение 18, Болотная улица. Также есть табличка, указывает на существование тогда сильную заболоченную местность, в общем, напротив Кремлевского холма. Улица Татьяны Макаровой, названа в 1960-м в память героя Советского Союза. Погибла при выполнении боевого задания и жила в этом доме. А мы с вами идем дальше. Как раз таки сейчас дом номер 16 будет. Так, а там что-то завесили все. Да, очень много ремонтных работ идет на территории Москвы. Поэтому какие-то места прям очень сложно снимать. В той стороне у нас Третьяковская галерея. Там тоже не менее интересно. Многие, наверное, из вас ходили в Третьяковскую галерею. Отпишитесь, ребят, были, нет? Так, вот, смотрите, Болотная 16, жилой дом. О, я сейчас во двор попробую пройти. Это у нас дом Матвеевых. Попробую зайти, посмотреть, что там интересно даже. О, машины едет. Разошлись. Не задавил меня. Вот такие фонарики. Камера стоит. И мы сейчас... А, здесь, наверное, я не пройду. А здесь вроде парковки такой. Ладно, все, я тогда не буду проходить. Сейчас обойду вокруг и там уже выйду возле церкви. Какое-то предприятие. Таблички никакой нет. Кто здесь сидит и чем они здесь занимаются, неизвестно. История умалчивает, в общем. Так, вот впереди, видите, мост у нас. И тот, как бы та сторона, вот я его условно разделяю по мосту. Та сторона у нас идет как бы остров Балчук. Так, а здесь все, смотрите, завесили. Идет реконструкция. Это что такое? Коллекционный дом. Здесь коллекционный дом. Интересно было бы там, конечно, пройтись, посмотреть. Но, видимо, нам не судьба с вами туда зайти. Дом с великой историей. Ну, не сомневаюсь, конечно, что это дом с великой историей. Потому что эту великую историю я вам чуть-чуть попозже расскажу. Сейчас вот туда выйду. И я сейчас как раз таки уйду налево. Да, налево круг дал. И налево пойду. Давайте с этой стороны покажу вам фасад этого дома с историей. Наверху, смотрите, камера висит. Следят за нами. Зоркий глаз. И как раз таки налево, если я пойду, по мосту приду в Кремль.
но в Кремль нам сегодня не надо. В принципе, я Кремль уже снимал. Есть у меня хорошее видео, но, к сожалению, почему-то оно мало набирает просмотров. Хотя там полностью такой туристический маршрут, 3 локации с большой историей, с фотографиями, со всеми, как говорится, полностью подробными моментами. Даже, я думаю, вам не всякий экскурсовод столько расскажет, сколько я показал в этом видео. Вообще мне нужно спуститься вот сюда. Я хотел пройти как раз таки вдоль, но возможно вот там нужно пройти. Сейчас посмотрю. Ребят, в общем, закрыт проход, поэтому немножко покажу вам видео, как бы такой, знаете, из 3-й части, да? Смотрите, какая красота здесь, цветочки высадили. Но я сейчас на мосту спущусь вниз и пойду как раз таки в сторону Софийской набережной. А вот это все новый новодел, да. А то, что я показал вам здание, которое ремонтируют или разбирают, это вообще корпус мебелированных квартир. Но историю я расскажу, как раз таки сейчас спущусь на Софийскую набережную и полностью расскажу. Это все были мебелированные квартиры. Это у нас гостиница «Балчук». Ремонт идет. Все, не буду тогда здесь ничего показывать. Вот так и так вам показал. Уже забежал вперед. Спускаюсь вниз, под мостом иду и с той стороны уже начну Кремль. Вид отсюда, конечно, красивый. И цветочки пахнут. Вообще красота. Ребят, Москворецкий мост. По левой стороне у меня как раз таки здание номер 36. Во дворах 34, который я показывал. В общем, вот это все раньше когда-то было корпус мебелированных квартир с магазинами. Кокоревское подворье или Кокоревское подворье. К сожалению, не знаю, как правильно. А с этой стороны уже как бы была его гостиница. 34-е здание. Если это 36-е, то вот это 34-е. Гостиница купца Кокорева. 1860 год. Вообще это был первый в России деловой такой, знаете, и общественный центр. Здесь было около 315 номеров. Стоимость составляла от 30 копеек до 4 рублей в сутки. И как раз таки я сейчас иду к колокольне Софии. Она такая построена в русско-византийском стиле. В 1862 году. Посмотрим Софийскую колокольную церковь. Перейду на ту сторону и покажу вам еще раз, как выглядит гостиница. Исполнительный комитет Содружества независимых государств. Вот сейчас у меня уже как раз таки появится колокольня. Вот здесь светофор есть, все нормально. Как раз перейду, вернусь назад, покажу вам гостиницу, как она выглядит. Ну и, соответственно, колокольню с этой стороны. Потому что отсюда ее особо не разглядишь. Ну, мы ее со двора сейчас посмотрим. Русско-византийский стиль колокольня. Кафе «София». Вот такая территория. Гостиница. Со двора посмотрим тоже. Интересно построено. Смотрится красиво. Вот эта Софийская церковь была создана как раз таки вот царскими садовниками, которые жили и работали напротив Кремля. И здесь был сад. И по факту на территории сада они ее и построили. А впервые же она упоминается именно в письменных источниках в 1495 году. Это, как бы она считается, да, наверное, не то, что считается, она и есть, наверное, одна из самых древнейших церквей в Замоскворечье. Вот храм
Софии «Премудрости Божией в средних садовниках». Видите, садовниках. Все нам говорит про садовников. Потом в 1932 году ее закрыли. Росписи, которые внутри есть, ну, соответственно, снаружи, все это дело закрасили. И тут поочередно размещался то заводской клуб, потом квартиры и техническая лаборатория. А это у нас дом Причта, 1868 год. Церковь Софии. Ну, здесь жил, и, наверное, сейчас живут священнослужители. И вот так церковь выглядит с этой стороны у нас. Ну, а слева и справа, соответственно, смотрите, это прям все шикарные, дорогие, очень дорогие квартиры. Представьте, также все это дело напротив Кремля находится. А за храмом, вот это, видите, бело-желтое такое здание, это как раз таки торговые склады вот этого купца Кокорина. А вы не подскажете, я туда пройду, нет? Или там тупик? Нет, там тупик. А, тупик. Понял. Ну, пойдемте посмотрим. В любом случае. Пойдем посмотрим, потом вернусь, покажу вам колокольню с другой стороны, со двора. Я же не показал вам с другой стороны ее. Не обернулся. Поэтому посмотрим. Вот эти склады. Там у нас тоже склады и меблированные квартиры. Вот так выглядели склады. Представьте, огромные какие. Все, возвращаемся. Колокольня красиво смотрится. Похожую церковь как раз таки я снимал, ну, я имею в виду по виду, как она выглядит в первой части видео прогулки по этому же острову, рядом с домом Молитвы Скуратова. Вот прям что-то похожее, только та была чуть-чуть, как бы, по-моему, поменьше и покруглее. О, давайте здесь пройдем. Смотрю, бабушка пошла, значит, возможно, там есть проход с этой стороны. Да, можно обойти. Там беседочка небольшая, металлическая. Да, она прям похожа на ту церковь, которую я показывал. Смотрите, там птицы какие-то разные. И вот так выглядит колокольня с этой стороны. Ничего себе, садовники, да? Построили церквушку-то. Какие они были богатые. Конечно, обслуживали царский стол, можно сказать. Интересно, сколько время будет она звонить? Время 12:03. А, видимо, она и звонила только что. Сейчас вам вид. Вот так колокольня выглядит со стороны Софийской набережной. Вот так выглядит гостиница купца Кокорева. И вид у нее как раз таки на территорию Кремля. Что, ребят, на этом буду заканчивать. Спасибо, что гуляли сегодня вместе со мной. Спасибо, что смотрите, поддерживаете, лайкаете, пишите комментарии. Отдельное спасибо всем, кто поддерживает канал финансово. Все, ребят, всем пока!